Ну что скажу, я в компании Вивасан уже от самого начала, когда она еще называлась по-другому. Использовала наперво, что меня, как говорится, сподвигло прийти в эту компанию. Это простое масло апельсина. Честно говоря, я сама люблю апельсины. Еще в советское время, кто помнит, Марокко было такое. Вот как-то у моей девочки, она еще тогда была маленькая, был насморк, у меня соседка, она говорит: ой, у нее насморк, давай сейчас тебе накапаю. Иди сюда. И так помазала ей еще грубо. Что ты там помазала? Честно говоря, как-то испугалась. Это было вечером, утром встала, не насморк, ничего, все прошло. Это меня, конечно, заинтересовало, я сразу туда. Что такое, что и так далее. Это, вот, как говорится, первое, что так подействовало на меня. Потом еще очень такой большой пример, когда у моей дочери, ну, где-то вот в этот период, потому что начинаются все похолодания, кашель открывается и так далее, все, у нее стоял кашель около 2 месяцев. Вот непроходящее, вот такое вот состояние, что мы ходили, делали рентгены, в общем, нам сказали, что уже таблетки не помогают, обязательно уже нужно колоть. Ну, а дети, вы же сами знаете, они не любят, что страшно в этом: мама, только не коли меня. Что делать, что делать? Я говорю: ну, пойду возьму хотя бы Мунгуард. Вот чутье такое мне помогло. Взяла я этот Мунгуард, стала ее поить. Ровно неделю мы пропили. Как у них прошел этот кашель? Мы даже не обратили. Просто я как-то вот, мне 10 уже, я говорю: ну-ка покашляй. Она: ничего. Я говорю: слава тебе, Господи, что есть такой препарат. И теперь, когда у меня у знакомых, у каких-то у деток начинают вот такой непроходящий кашель, потому что это бронхи, это очень плохо, слизистая вот освобождается от этого. И не все препараты помогают в этот период, и колют детей, особенно у нас любят врачи сразу, если кашель остается сразу антибиотик, через 10 дней, 2 недели прошло, они опять антибиотик, потому что это все возвращается. И я всем рекомендую вот этот Мунгуард. Правда, детям до 2 лет. Его не рекомендую. Ну, тогда, как Света сказала, тогда лучше, конечно, чернику взять. Но еще похожий есть препарат на Мунгуард, это Тимусан. Он именно вот там тоже содержится даже мед диких пчел, а он вообще очень дорогой сам по себе. Очень тоже приятный на вкус, такой сладковатый. Дети его, конечно, тоже принимают. И я давала своим деткам. Очень хороший препарат, прекрасно помогает. Единственное, что если вдруг у детей бывает аллергия на мед, на пчеловодство, такой тоже вот этот момент немножко нужно смотреть. А так препараты очень хорошие, они помогают, и прекрасный кашель проходит, и все естественным путем, эта мокрота вся рассасывается и выходит естественным путем из организма. Что хочу сказать еще.